Плебодия 600. Лікуй геморрой без жодных ой. У Грузії вже деякий час Тривають суспільні протести, вуличні протести в Тбілісі проти прийняття в парламенті Грузії скандального закону на російській манер, написаному про іноагентів іноземних агентів, називається цей закон про прозорість іноземного впливу, який би змушував, скажімо так, набувати окремого статусу громадянам Грузії, які так чи інакше співпрацюють із закордонними організаціями, партнерами тощо і. І, звичайно, що на Росії такий закон був ухвалений для того, аби зовсім, скажімо так, спротив і опозиції придушити, і будь-які прояви вільнодумства, свободи слова. То що бачимо, що Грузія намагається влада Грузії, проросійська влада Грузії, зокрема, намагається рухатися цим же шляхом. В парламенті вже були зафіксовані, як ми знаємо, бійки, сутички, коли відбувалося обговорення цього законопроекту. Ну а до вчора, вчора, парламент Грузії все ж таки переступив через суспільне обурення, протести суспільні, і було прийнято в першому читанні цей скандальний закон. 83 депутати підтримали його. Ну, це були якраз 83 депутати провладних партій, зокрема там грузинська мрія та інших. І ми бачимо, що все це вилилося знову ж таки в штовханину, сутички і протести на вулицях Дбілісі. Бачимо там і українські прапори, зокрема серед е, протестувальників поруч із е, прапорами Європейського союзу і прапорами Грузії. Ну тож е, загострюється внутрішньополітична ситуація в Грузії, адже бачимо, що країну тягнуть явно у бік Москви у проросійському курсі, і далеко не всі. Там всередині Грузії, з цим згодні. Отже, на що можна розраховувати, скажімо так, далі, як можуть розвиватися події, чи вдасться переламати країну через коліно про російській владі, Грузії про це спілкуємося далі в нашому ефірі із Гелою Васадзе, політологом із Грузії. Пане Гело, вітаю вас. Доброго ранку, радий вас бачити і чути. Доброго ранку, дякую за запрошення. Слава Україні. Героям слава і дякую, що відгукнулися. Ми тут всі за Грузію дуже серйозно переживаємо, вболіваємо, аби в країні все було гаразд. Але бачимо, що ці російські впливи зараз посилюються, і чому власне цей закон, законопроект, ідея цього законопроекту про іноземних агентів взагалі виникла у грузинської влади. Чи це відбулося з подачі Кремля, чи це внутрішня, скажімо, так якась ідея, розробка, креатив, який з'явився в чинної влади Грузії, яку мету перед собою можуть ставити декраз представники уряду і провладних партій? Это принципиально важный вопрос, потому что на него практически нет ни у кого ответа. У всех вопрос, зачем? Зачем это было делать? Ну, есть очень много вариантов, но я скажу так, что причина банальна. Что бы то ни было, причина очень банальная. Другое дело, что никто не может назвать точно причину, потому что в принципе грузинская мечта без всяких проблем и вопросов побеждала на выборах. По всем раскладам. Не потому, что она очень популярна в Грузии. Потому что оппозиция, ну я не устаю это повторять из эфира в эфир, обнять и плакать. Нет, мы с оппозицией. В силу этого, да, грузинской мечты были, было достаточно такого, комфортное преимущество, вплоть до того, что по каким-то раскладам, не получив 20-25%, они могли взять конституционное большинство. Такое тоже бывает. Но зачем-то они это сделали. Есть несколько причин. Новая, скажем так, версия, которая появилась вчера. Значит, парламент Грузии принял закон о возвращении денег с офшоров. Очень интересный закон, согласно которому создается режим наибольшего благоприятствования для офшорных денег, которые будут приведены в Грузию. Таким образом, получается очень интересная картина. Но, во-первых, сразу же все заговорили о деньгах Иванишвили. Я не думаю, что это о деньгах Иванишвили, потому что у Иванишвили с его миллиардами, в общем-то, они достаточно э, хорошо припрятаны, и он не будет держать деньги в Грузии. Хотя, Министерство финансов я всегда говорил, что самая большая опасность для Иванишвили, это Министерство финансов Соединенных Штатов, казначейство. Все, все остальное потом Путин, и он это хорошо знает. Две опасности. И только после этого грузинское общество источником которого является власть в Грузии. А вот что касается других денег, в том числе и российских, вполне может сработать. И вы знаете, этот закон как-то, да, об, об этом говорят, но говорят в фоновом режиме. То есть все, все внимание привлечено к этому. Многие эксперты говорят о том, что власть будет вынуждена пойти на попятную в очередной раз. Хотя на этот раз им будет сделать это сложнее. Но будет вынуждена, потому что вот закон об иноагентах, он называется по-другому. Он не называется закон о праве он называется закон об иностранном влиянии. Он затрагивает практически все слои населения. И, что самое интересное, среди протестующих очень много, действительно очень много, сторонников власти тоже. Почему? Потому что ну, осуществляется целый ряд программ в Грузии, в том числе Европейского Союза, Соединенных Штатов, но тоже Турции, да, для того, чтобы для развития, для... Это не только права человека, свобода слова, поддержка медиа. Есть еще такие программы, как, например, в сельском хозяйстве, в здравоохранении, в социальной сфере, в образовании и так далее. Поэтому, ну, в общем-то, это затрагивает очень многих. Ну, а кроме всего прочего, это может затронуть всех. Ну, студентов в первую очередь, вот мы видим, что Всегда в основном протестует молодежь. Когда мы говорим, ну, в основном протестует молодежь. Нет, всегда в основном протестует молодежь, хотя есть и люди старшего поколения, которые прошли, как мне сказала одна моя знакомая, ну что, Гел, вся жизнь прошла на проспекте Руставели. Ну да, в общем-то, вся жизнь моего поколения прошла на проспекте Руставели. И это, это и плохо, и хорошо одновременно. Плохо, потому что ну, есть повод протестовать, хорошо, потому что мы протестуем. Далеко не все протесты в Грузии оканчивались удачно, но все протесты раскачивали власть. И эта власть тоже раскачивается.